надоела детская комната, и я решила, что нам нужен ремонт. Заказали таких милых зайчиков с Яндекс.Маркет. Они напоминают мне наших деток. Мы, кстати, брали фотообои за 4000. Сейчас они поднялись в цене. Самая простая кухня из ДСП. Уже полгода пользуемся, замечаний нет никаких, и цена очень классная. Стеллаж под цвет кухни, удобный, вместительный, ничего сверхъестественного и компактный. Ну и самое главное, это наша новая кровать. Прежняя была дешевая и неудобная. Здесь мягкая обивка и выкатной ящик со вторым спальным местом. Таким образом, на одной кровати спят две дочки, и это очень экономит место в комнате.